Сегодня 28. Вот здание гостиницы МГДУ, наше управление. Вот дома. Вот прохожу по дорожке. Культурно-досуговый центр. Вот такой вот у нас большой, красивый. Вот тут памятник героям, погибшим во время Великой Отечественной войны. И вот памятник пограничникам стоит, и памятник военным разведчикам. Ой, чуть не упал, блин. Засмотрелся, сугроб наступил. Вот такая вот погодка у нас сегодня. Минус 30. Говорят, еще сильнее будет в ночь мороз. Вот такие вот дела. Такая вот у нас погода. Всем хорошего утра, хорошего настроения. Пока-пока, руки мерзнут.